Всем привет! Сегодня познакомимся с абсолютной новинкой среди механических клавиатур MIL-GIG Kyber 01, ну или Cyber 01. Упаковка типично клавиатурная, это просто коробка картонная, на которой сразу нанесена основная фишка этой клавиатуры, это магнитные переключатели. В остальном коробка как коробка, ничего особо примечательного, перечислены какие-то особенности, а также поддержка фирменного ПО MIL-GIG Hive. На обороте перечислены какие-то базовые характеристики, но ничего особо тонкого технического на них нет, поэтому сразу можно откладывать в сторонку коробку и переходить к более подробным деталям. И первым будет инструмент для извлечения колпачков. Такого нигде никогда не было, никто никогда такой не видел, поэтому смотрите, запоминайте, такого больше нигде нет. Если такой у кого-то еще есть, срочно сообщите мне. А вот кабель обычный, длиной примерно 1,5 метра, в тканевой оплетке, очень мягкий, приятный комплектный кабель, который в принципе менять особо нет никакого желания. Эффект памяти минимальный, поэтому каких-то неудобств он не доставит, тем более клавиатура увесистая. Естественно, в комплекте есть крышка-пыльник, это просто правило хорошего тона, чтобы она была. Клавиатуру желательно накрывать во время неиспользования. Вся бумажная составляющая вложена в отдельный конверт. И первыми в списке нас встречают наклейки. Далее идет вкладыш о соответствиях разных инстанций и правилах безопасности там, электроприборов, то есть ничего особо интересного. Как всегда, руководство пользователя стоит хотя бы просмотреть, пролистать, чтобы знать, какие комбинации за что отвечают и понимать какие-то совсем базовые вещи. Но чаще всего польза здесь есть только в виде комбинаций. Чтобы не тормозить, не думать, какая за что отвечает, просто бегло посмотрели, запомнили и убрали ее в коробку. Впрочем, если использовать фирменное ПО, то она и не нужна, так как все можно настроить. Клавиатура очень неплохо выглядит, у нее не просто прямоугольная форма, а слегка какая-то выбитая и так далее. То есть, игровая клавиатура, этим все сказано. Сверху нанесен, естественно, бренд, и на разных колпачках, на разных клавишах нанесены различные символы, например, тот же Киберпанк на пробеле. Шрифт используется тоже не совсем стандартный, он крупный и под стилистику того же Киберпанка все сделано. В принципе, клавиатура выглядит стильно и неплохо. Да, кто-то предпочитает строгую классику, но наверняка есть те, кому просто нравится тема киберпанка, стимпанка и так далее. То есть вкусов у всех много, вкусы разные, поэтому кому-то нравятся и подобные моменты. В любом случае сочетание не самое плохое, оно выдержанное и выглядит в целом приятно. Сзади есть разъем для подключения клавиатуры и небольшая полоска, где светодиодная индикация расположена, что клавиатура подключена и ее состояние. Корпус у клавиатуры хоть и пластиковый, но на скручивание и сгибание сопротивляется просто очень жестко. То есть прям почти монолитная конструкция. На дне ничего необычного нет, это все те же знакомые силиконовые ножки, наклейка. Единственное, есть 5 светодиодных полосок, которые, естественно, будут светиться. Но прошу заметить, что ножек для изменения угла наклона нет, он один единственный, тот, который задает корпус. Профиль у колпачков это близок к стандартному AM Cherry, ничего необычного. То есть клавиши вогнутые по одной стороне, кроме пробела. Пробел выпуклый. Все по классике. В качестве эксперимента здесь, видимо, ограничились наличием переключателей и необычного дизайна в целом. В любом случае, общий вид клавиатуры очень неплохой, интересный. Да, кому-то понравится, кому-то нет, но это вкусовщина, все фломастеры разные. Повторюсь, что угол наклона единый и задается только самим корпусом, то есть клавиатура как есть. Колпачки у клавиатуры выполнены из ABS пластика и полупрозрачные, слегка тонированные. Недавно у меня была клавиатура очень похожая в принципе внешним видом, потому что тоже использовала тонированные ABS колпачки. Вещь это тоже, соответственно, на любителя, кому-то нравится, кому-то нет, ну как есть.
Однозначный плюс ABS пластика то, что он прозрачный, но также многим не понравится, что со временем он будет полироваться, приобретая жирный блеск, а также, возможно, будет стираться краска, если все-таки это метод нанесения символов именно краска. Толщина стенки колпачков 1,2 мм, на крупной клавише, как видно было на пробеле, там 1,5. В целом и общем качество изготовления колпачков на высоте, даже заусенцы от места литья обработаны, то есть колпачки очень даже неплохие. Но долговечность легенды под вопросом, вряд ли здесь используется сублимация, скорее всего просто краска. Возможно, сохранив отчасти внешний вид, сюда подойдут какие-нибудь пудинги за счет того, что низ какой-нибудь тоже полупрозрачный тонированный, а верх использовать из ПБТ пластика. Будет, мне кажется, очень неплохо смотреться, так как расположение светодиода южное. Стабилизаторы классические и также классические улиты смазкой. А вот переключатели необычные. Это новинка от Giteron. Белые переключатели, линейные, и они магнитные. Эта фишка сейчас будет на многих клавиатурах. Я думаю, за последний год-полтора выйдет очень много продуктов с таким типом переключателей. Как видно, стабилизаторы улиты смазкой знатно, даже место, где они подключаются, жирно и блестит. Но, с другой стороны, наличие смазки в любом случае плюс, так что как есть. Переключатели белые линейные, и они магнитные. То есть в них есть по сути только так называемый стем, он же шток, пружина и магнитик. Все, больше в них ничего нет. Ну и а также корпус и смазка. По сути в них еще меньше трущихся деталей, чем в классическом переключателе. Поэтому смазки здесь достаточно, двигается очень мягко, далее можно послушать. И есть еще одна фишка, которую дальше посмотрим. Фирменное ПО очень богатое на настройки, оно поддерживает большой перечень устройств, и там перечислять возможности можно до бесконечности. Пробежимся по основным для клавиатуры, это тоже классика. Настройка подсветки, переназначение клавиш,
макросы, обновление прошивок и так далее. Все это знакомо, все это есть всегда, но есть одна вещь, которая отличает данные настройки для данной клавиатуры от других. Это, естественно, настройка самого переключателя. Это основная фишка магнитного типа. И суть вот в чем. Мы можем у отдельной клавиши, группы клавиш или вообще на всех клавишах, где используются данные переключатели, настроить путь срабатывания. То есть сейчас я возьму клавиши и настрою на путь до срабатывания 3,8 мм. То есть я нажимаю клавишу до какой-то границы и ничего не происходит. Стоит прожать клавишу до указанного значения и происходит срабатывание. То есть в данном случае любители лупить по клавишам будут в восторге, так как срабатывание произойдет только в конце пути практически. Любители поиграть и которые предпочитают более быстрые переключатели, могут установить значение на примерно 1-1,5 мм и получить срабатывание на типичных серебряных каких-нибудь переключателях. Если вы в душе флеш, можно установить минимальную вообще дистанцию срабатывания, и при малейшем касании клавиша уже регистрирует нажатие. Эта фишка с регулировкой срабатывания очень прикольная, можно настраивать по своему вкусу, но сразу какие-то большие значения менять с наскоку не выйдет, потому что голова и руки помнят одно, а получаются ошибки, потому что там нажимаешь слишком сильно или нажимаешь недостаточно сильно. Следующая фишка магнитных переключателей: можно настроить повторяемость действия и задавать промежуток, на котором она будет срабатывать. Вот я установил минимальное, то есть клавиша сработала, я двигаю клавишей, и она повторяет движение. Установил более значимый диапазон, и после срабатывания я двигаю, а она считается нажатой. Это тоже очень классная фишка, возможно, в играх будет когда-то зайдет легко. Делать полупрозрачные колпачки и не сделать красивую подсветку, я считаю, это моветон. И здесь, на мой взгляд, очень хорошо подобрана подсветка клавиш и так называемая контурная, то есть атмосферная здесь называется подсветка. Их можно настраивать здесь по своему усмотрению, по своему желанию, выглядит красиво, и, кстати, подсветка не мерцает. По итогу клавиатура очень понравилась, основная фишка с использованием магнитных переключателей просто крутая. Есть игры, где приходится нажимать очень много и очень часто, и это все можно настроить под конкретную игру. Либо увеличить время срабатывания и более комфортно печатать. Магнитные переключатели, я думаю, будут в ближайшее время все чаще появляться, и это, наверное, ближайший тренд на пару-тройку лет для механических клавиатур. Очень прикольно. Более того, на мой взгляд, это гораздо надежнее, чем простой механический переключатель. Скорее всего, наравне с оптикой будет стоять. Ломаться тут фактически нечему. На этом я завершаю свой обзор. Всем спасибо, всем пока.